уважаемые зрители. Вот у меня артисты так все растрогались, просто сейчас приходили в чувство, сейчас они подышат немножечко, а я пока скажу немного о нас. Мы сюда пришли из физико-математического лицея-интерната. Это практически наш весь театральный кружок. И мы очень часто ставим различные постановки, но сегодня мы хотим показать постановочку, вернее, литературно-музыкальную композицию «О дне о маме», потому что мамочка – это самое прекрасное слово на земле. И очень несправедливо, что этот день празднуют всего один раз в год. Мы считаем, что об этом можно говорить каждый день, каждый час и каждую минуту, чтобы никто никогда не забывал всех матерей. От себя лично, от своих ребят, и они вас еще раз поздравят с прошедшим Днем Матери, с настоящим Днем Матери и с будущим Днем Матери. Потому что мамочка, как я сказала уже, самый прекрасный человек на земле. У мамы самые добрые руки, и они умеют делать все. У мамы самое доброе сердце, и она никогда не останется равнодушной к тому, что происходит вокруг. Давайте послушаем наших детей, потому что лучше, чем я, они скажут о своих матерях, о чужих матерях, о своих бабушках, все в своем выступлении. Мы очень рады вас приветствовать в такой уютной, дружественной обстановке. Если что-то будут, какие-то технические заминки, просим прощения, мы первый раз здесь. Спасибо большое. Дождь в окошко стучит, как замерзшая птица, но она не уснет, продолжая нас ждать. Я сегодня хочу от души поклониться нашей женщине русской по имени Мать, той, которая жизнь подарила нам в муках, той, что с нами порой не спала по ночам, прижимали к груди ее теплые руки и молились за нас всем святым образам, той, которая Бога просила о счастье, за здоровье своих дочерей, сыновей. Каждый новый наш шаг для нее был как праздник, и больнее ей было от боли детей. Из родного гнезда вылетаем, как птицы, поскорее нам хочется взрослыми стать. Я сегодня хочу до земли поклониться нашей женщине русской по имени Мать. Простите, пожалуйста, извините на секунду. Можно включить медиапроектор? На белом свете есть слова, которые мы называем святыми. Ничего не слышно. Давайте микрофон, ребят. Все. И одно из таких святых, теплых, ласковых слов – это слово «мама». Слово, которое ребенок произносит чаще всего – это слово «мама». Слово, при котором взрослый, хмурый человек улыбнется – это тоже слово «мама». Потому что это слово таит в себе тепло, тепло материнских рук, материнского слова, материнской души. А что для человека ценнее и желание, чем тепло и свет глаз родного человека? Сегодня, в этот праздничный день, мы хотим поздравить всех тех, кому выпала счастливая и в то же время нелегкая судьба быть матерью. И всех остальных с тем, что им тоже выпало счастье быть чьими-то детьми, родиться на этой земле и знать теплые, добрые руки матери. Жизнь не прожить без черных дней, но в час беды и в час бессилия вы не кляните матерей за то, что вас они родили. Им не дано предугадать все, что детей их ждет на свете. Но всякая на свете мать желает только счастья детям. Баюкая детей грудных, века они матери мечтали, чтоб не столкнулись дети их, чтоб на дороге не упали. И не одна на свете мать, какими не были мы с вами, нам, детям, не желала стать ни жертвами, ни палачами. Пусть многое не привелось им обрести самим когда-то, они мечтали, чтоб жилось их детям вольно и богато.
И если это не сбывалось, кто-кто, а мать не виновата. Поэтому и в черный час, когда наш путь тернист и труден, князь матерей своих не будем за то, что породили нас. Спасибо. Быть мамой девчонок, конечно, не то. Там куклы, посудка, больнички, лоток. Там пышные платья и косы летят. А нам же с тобой подарили любовь. Мой дом украшает не бабочки роз, а киборг-убийца, что сын твой принес, найдя его в луже у дома родного. Почистил бы, но он теперь как новый. Нет, это не хлам. И не смей убирать. Ты хочешь военную базу сломать? Ты хочешь снести самолет на ангар? Одумайся, женщина, это ж кошмар. Ты в бой поведешь оловянных солдат. Будь дерзкой и ловкой, ни шагу назад. Так с фланга зайди, артиллерией бей. Не знаешь, что это? Спроси сыновей. Ты выучишь с ним все марки машин, а станут побольше все виды их шин. Еще подрастут и тебя просветят, как действует стартер, кардан и домкрат. Без них ты могла б ничего не узнать. Зачем нужен лобзик? Не может его обздать, Тиски нам зачем? чтобы тискать кого-то, Подшипники, что это? шипами чего-то. Как много всего, что могло пройти мимо. Но вот оно счастье. Быть Мама мамой и сына. За что? Я не знаю. Наверное, за то, что живу и мечтаю, и радуюсь солнцу и светлому дню. Наверное, родная, за то, что тебя, я, родная, люблю. За небо, за ветер, за воздух вокруг. Люблю тебя, мама, ты лучший мой друг. Ни усталости не зная, ни покоя каждый час, день и ночь, родная мама, все заботится о нас. Нас баюкала, кормила, колыбели пела нам. Первым нас она учила добрым, радостным словам. Мой сын, мой цветочек, мой бутон, самый мой счастливый сон, мой сын. Усни, родной, и на маминых руках даже самый страшный страх пройдет. И я усну, как в детстве засыпал я на руках с куклой старенькой своей. И пусть приснятся мне бездонные глаза милой мамочки моей. Мамины глаза все на свете понимают, мамины глаза все грехи нам отпускают, мамины глаза. Ой-ой-ой-ой, не плачьте только, мамины глаза, мамины глаза, мамины глаза. Дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться, мамины глаза. Как жаль, что не погаснуть вам нельзя. Мой сын, ты прижмись ко мне сильней и меня собой согрей, мой А я спою песню бабушки твоей, чтобы стало ей светлей в раю. Ведь все пройдет, как в книге мудрой сказано одной очень много лет назад.
ты не стал, помни мамины глаза. Мамины глаза все на свете понимают, мамины глаза все грехи нам отпускают, мамины глаза. Ой-ой-ой-ой, не плачьте, только мамины глаза, мамины глаза, мамины глаза. Дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться, мамины глаза. Как жаль, что не погаснуть вам нельзя. Мамины глаза, дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться, мамины глаза. Мы сидели на кухне, и дочка моя мне сказала, шутя, между делом: Вот, проводим опрос на предмет бытия. Ты бы бабушкой стать захотела? Конечно, я бы хотела, но ведь это изменит совсем твою жизнь навсегда, кардинально. Да я знаю. Ну что ж, не досплю, не доем. Мне ответила дочь машинально. Но ведь это, как бы помягче сказать, все не то. Не солдаты, это отвага. Я искала слова, чтобы ей описать всю ответственность этого шага. Я бы сказала ей: раны от родов твоих заживут у тебя очень быстро, но появятся новые раны любви, что дает лишь одно материнство. Это раны эмоций, тревоги, стыда за ребенка, что ты сотворила. И про жизнь ты не скажешь уже. Ерунда. Никогда не вернешь то, что было. И какой бы изысканной ты ни была, крик ребенка встревоженный «Мама!» бросить срочно заставит любые дела, от простых и до денежных самых. Я хотела сказать, что карьера ее пострадает с рождением ребенка, что не раз она будет впадать в забытье, запах чувства детской головы. Я хотела сказать ей, что набранный вес можно сбросить диетой, зарядкой, но еще не случалось на свете чудес материнство, чтобы сбросить украдкой. Я хотела сказать, но слеза лишь в ответ у меня на глазах навернулась. Ты не будешь жалеть, что взамен слова «нет» «да» сказала, чтоб жизнь развернулась. Протянув через стол дочке руку свою, с нею встретившись, я прошептала: за тебя, за себя, за всех женщин молю, чье призвание просто быть мамой. Спасибо. Мать. И, может быть, его услышат? Для прохожих ты просто прохожая, просто женщина средних лет. На мелькнувший пейзаж похожа, без особых примет. В платье массового производства, шито, как по тебе оно. Сумкой, сумка-авоськой зовется, их во всех магазинах полно. Поворот, тротуары, обочина, театральная площадь, мосты. Ты идешь, а я гляжу озабоченно за тобой из Москвы. Кто-то, много не нужно умения, может локтем тебя толкнуть. Кто-то может в своем самомнении сверху вниз на тебя взглянуть. Или кто-то, не слишком вежливый, может словом обидеть хамя. Хоть пока ты повсюду развешивай, люди, это же мама моя. Тебе рождалась тоже, я так похожа на тебя. Мы так с тобою не похожи, хотя
друг друга иногда. Не слышали, не понимали, но руки добрые твои всегда меня оберегали. Мамины руки, мамино сердце нежно хранят минуты детства. Мамино сердце, мамины слезы нужно понять, пока не поздно, что так легко ее обидеть, своих ошибок не увидеть, а мама просто хочет рядом быть. Прости меня за непокой, за дерзость и за непокорность. Прости, что именно с тобой свою показывала гордость. В ответ ты не находишь слов, лишь улыбаешься устало. Я поняла твою любовь, когда однажды мамой стала. Мамины руки, мамино сердце нежно хранят минуты детства. Мамино сердце, мамины слезы нужно понять, пока не поздно, что так легко ее обидеть, своих ошибок не увидеть, а мама просто хочет рядом быть. Я к тебе пришла, за помощью пришла и за советом, как выжить в неспокойном мире этом, среди корысти, зависти и зла. Я поняла, что от беды любой лишь только у тебя найду спасение. Пришла к тебе и встала на колени, и голову склоняю пред тобой. Я много не прошу, но одного, когда на свете стало жить тревожно, от всех несчастий, от каких возможно, убереги ребенка моего. На путь прямой и истинный направь, пусть с ним вовек плохого не случится, ведь так легко споткнуться, заблудиться. Я умоляю, Боже, не оставь, получит все пускай, что заслужил. Я не боюсь, что выпадут страдания, пошли ему любые испытания, он выдержит, но чтобы только жил. Его страдания я себе возьму, любая мать бы так же поступила. Дай сыну моему терпение, силы и дай надежду сыну моему. За все грехи его прошу, прости, мне это будет высшая награда. Ни славы, ни богатства мне не надо, но, Господи, дитя мое, спаси. А вот эта свеча, это моя Лидочка. Ей я также дала свою любовь. Но разве от этого моя любовь стала меньше? Нет. А эта свеча, это моя младшенькая, Мариночка. Ей я тоже, как и вам, дала свою любовь. И как видите, моя любовь не стала меньше, она не угасла, потому что я люблю вас всех одинаково. Спасибо большое, очень приятно. Это символ теплоты и любви, и мы в вечном, неоплатном долгу перед матерями.
чья любовь сопровождает нас всю жизнь. Казалось бы, что происходит? Все старые люди уходят. Уходят в тот мир, где, наверное, есть вечная жизнь впереди. Но как нам утешиться, если еще ни один из ушедших оттуда не смог возвратиться, на землю не приходил? Казалось бы, что происходит? Родители раньше уходят, и это гуманно должно быть. Иначе нет горя сильней. Но все же не ведаем сами, что даже у старенькой мамы есть средства от наших печалей, и нам без него все больней. Казалось бы, что тут такого? Не слышно ворчания родного, и маминых заморочек, и вечных советов, как жить. Но вот, захотелось, как прежде, радостью с ней поделиться. Рука потянулась к диску, но некому позвонить. В сердце матери нежности без края, взгляду мамы солнце в небесах. Не грусти, что инеем родная серебрится просить в волосах. Не считай ты на лице морщинки, руки стали грубыми, не плачь. А морщинки — это паутинки от твоих и наших неудач. Пожалей и дай совет хороший, если кто-то матери добрей. Материнство не из легких ноша, радость есть и огорчение в ней. Повинуясь сердцу повеление, я в глаза, родная, посмотрю, опущусь тихонько на колени и скажу тебе благодарю. Ночью порога уставится в окна луна, и вот перед образом Бога она остается одна. Туманный квадратик иконы, бумажного венчика тлен, и долго роняет поклоны она, не вставая с колен. И пламя лампадки колышет, колеблет комочек огня ночной ее вздох. Не услышит никто ее, кроме меня, лишь сердце мое отзовется, сожмется во мраке больней. Никто никогда не вернется с безмолвных кровавых полей. Не будет великого чуда, никто не услышит молитв. Но сплю я спокойно, покуда она надо мною стоит. Что мне жить, увы, с безумной скоростью нельзя перелистать назад страницы этой повести, порой меняя города, несет судьба упрямая, но мы опять спешим туда, где будем рядом с мамою. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Как жаль, что нежные слова вновь будут недосказаны, и все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Цени, мы будем
каждый миг и встречи ждать с волнением. У нас с тобою на двоих одно сердце биение. Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое. Мама, мамочка, не плачь темной ноченькой. Мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Мама, мамочка, родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое. Мама, мамочка, не плачь темной ноченькой. Мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Красиво. Ну что, на этом наше выступление заканчивается. Мы желаем нашим мамам быть всегда красивыми, бодрыми, ласковыми и нежными, а детям умными и послушными. Милые, дорогие женщины, с праздником вас! Любви вам, вашим детям и внукам. И пусть каждый человек до седых волос благоговейно произносит имя своей матери и бережно охраняет ее старость. Мы поздравляем милых мам, прекрасных женщин всей планеты. И пусть все люди дарят вам благоуханные букеты. С праздником вас! Наши мамы! И низкий вам поклон. Спасибо, девочки. Ребята, не уходите.